Всем доброго времени суток, Асакур с вами, и сегодня я кратко расскажу вам о всех героях мобильных хрониках хаоса, и вы поймете, насколько какой герой актуален или не актуален, и почему именно так. Пожалуйста, уделите 5 секунд простому действию, подпишитесь на канал. Вам не сложно, а мне приятно, и мы начинаем. Прошел почти год с выхода первого ролика на данную тему, и за это время баланс в игре существенно изменился. Я стал первооткрывателем на русскоязычном пространстве по мобильным хроникам, кто создал рейтинг героев, и спустя время считаю нужным снова поделиться новым, самым объективным видением игры и баланса в ней на текущий момент. Ведь этот рейтинг создавался не только мной, но и сильнейшими игроками первого сервера, в том числе и иностранцами. Теми, кто имеет большинство героев на максимальной прокачке. Также стоит отметить, что речь будет идти о максимальной или практически максимальной прокачке каждого героя, ведь раскрытие персонажа непосредственно связано с его мощью. Все персонажи условно поделены на несколько категорий или же тиров, в первую очередь по критериям универсальности и эффективности. Тир D – это ни на что не способные персонажи, которые совершенно не нужны. И открывает наш рейтинг судья, маг-поддержка, который очень хорош именно в начале игры, особенно в башне, но спустя совсем короткое время он полностью утрачивает свою актуальность за счет того, что он не то чтобы не имеет какого-либо яркого преимущества, а полностью лишен каких-либо преимуществ. И его первая способность наносит всего 15% от магического урона, хоть и 4 раза, а также у него нет собственного пробива защиты от магии. Другие его способности вообще не поддаются какой-либо критике. Их эффективность так и осталась на уровне 2017 года. Маджо – маг, который только на бумаге маг. Его первое умение наносит катастрофически мало урона, а лечение со второй способности не представляет какой-либо особый интерес для рассмотрения его в виде основного героя поддержки в вашей главной пачке. Третья способность по наблюдениям игроков вообще не работает. А порча неэффективна из-за того, что накладывается по принципу случайности, а не на определенных героев. И единственный вариант его применения – выкачать фиолетовый ранг для запределья. Порча против босса может пригодиться, но не более того. Тир C – персонажи, которые используются крайне редко, и они нуждаются в улучшении. Чабба – танк с внушительными параметрами здоровья и брони, что позволяет ему достаточно успешно держать первую линию, однако единственная способность, которая стоит внимания – это проглатывание. Все остальные способности этого чудовища бесполезны для команды и практически бесполезны для него самого. Сам Чабба со своим проглатыванием используется игроками для каких-либо любопытных комбинаций крайне редко, за счет того, что никто не готов возлагать всю надежду в исходе битвы именно на танка. Майя, маг, обладающий целительными способностями, не вызывает признания игроков за счет сомнительности ее урона и контроля, а для вариантов, кого выбрать в качестве лекаря, легко можно найти кого-нибудь поэффективнее. Тир B. Персонажи, близкие к среднячкам, которым чего-то не хватает. Фобос – маг с особенностью нежить, имеющий точечный длительный контроль, который действует на случайного героя. Именно тот фактор, что паралич действует на рандомного героя, останавливает игроков качать его, ведь эта способность не будет иметь особого смысла, если она сработает, например, на танка. Плюс ко всему, это умение прерываемое, а это означает, что никто не дает гарантию, что за время применения этой способности ему ее не собьют. Хайди – весьма и весьма требовательный персонаж к своей пачке. При попытках выстраивания синергии между этой обезьянкой и нужными для нее героями, например, Селеста и Небула, справедливо задаешься вопросом: а стоит ли она того, чтобы именно для этого героя разворачивать целый план для комфортных и стабильных побед? Да, это один из немногих героев в игре, который способен вносить внушительный чистый урон со своих умений. Но ситуации, когда для победы нужен именно чистый урон, возникают крайне редко, что хорошо понимают игроки и не придают значения Хайди, так как для прокачки есть герои гораздо интереснее. Артемис – стрелок 4-й позиции, которую получают все игроки в самом начале игры и оставляют ее там же. Ее тяжело собрать, ей тяжело играть в компании, на арене и так далее. Она начинает раскрываться ближе к максимальной прокачке, но игроки не готовы терпеть до этого момента, отдавая предпочтение другим, более практичным стрелкам 4-й позиции. В редких ситуациях она действительно может стать полезной за счет ослепления. Джинджер – стрелок 4-й позиции, который имеет вроде бы все необходимое для роли второстепенного дэмэдж-дилера: приемлемый физический урон и пробив брони, 3 облика с нужными характеристиками и все требующиеся артефакты с символами.
Ее проблема кроется именно в способностях. Вторая и третья достаточно примитивны и не способны вносить суматоху. Четвертая действительно хороша, а вот основное первое умение подвело. Да, на средних уровнях это, пожалуй, один из самых сильнейших героев в игре, но на максимальной прокачке ее урон со свинцовой бури только подзарядит всю вражескую команду, не более того. Астрид – особый стрелок 4-й позиции, имеющий один из лучших показателей пробива брони в игре, первый арт на броню, что непривычно для стрелка, ярость вместо энергии и питомца, на котором и сконцентрированы все способности Астрид. К ее умениям вопросов нет, так как концепция героя сама по себе достаточно уникальна. Но в настоящее время она очень серьезно страдает против героев с массовыми способностями, так как имеет недостаточно здоровья, и наличие ярости вместо энергии больше является недостатком, чем преимуществом. Почему? Дело в том, что при получении урона она не набирает ярость, как это могло бы быть с энергией. Возможным решением для Астрид станет выдача ей облика на здоровье и энергии вместо ярости, чтобы при выпускании зверя эта энергия с каждой секунды тратилась до нуля, а с каждым ударом Лукаса энергия чуть-чуть пополнялась, эквивалентно первой способности Исмаила, или же просто выдать ей функцию накопления ярости при получении входящего урона. Исмаил – настоящий зверь среди бойцов. Будучи когда-то сильнейшим героем игры, он в одиночку разносил целые толпы врагов, а в настоящий момент он стал менее привлекательным за счет добавления новых персонажей и изменения старых. Его способности остались нетронутыми, и сейчас на фоне остальных героев умения Исмаила выглядят морально устаревшими, но в идеальных условиях он как паровоз. Его сложно двинуть, но если двинешь, то остановить уже будет практически невозможно. Джу, прославленный воин племени, в свое время наделал много шума за счет огромного запаса здоровья как для стрелка и шокирующего урона благодаря способностям со спецификой не умирать, быть очень быстрым и атаковать последние ряды. Ранее последние ряды пачек всегда находились в уязвимом положении, но в настоящий момент ситуация изменилась не в пользу Джу. Однако если задние позиции остались не защищены, то он покажет всю свою мощь. Лилит, пожалуй, самый своеобразный танк в игре. Ее способности, артефакты и символы завязаны на магической атаке, которые якобы призваны компенсировать недостаток брони. Это не работает, так как в данный момент меты физики очень быстро форсируют каждый бой и сметают любого персонажа с малым показателем брони. С помощью первого артефакта Лилит раздает эффект защиты от магии, что лишает смысла ставить ее на первую позицию по вышеизложенной причине. Она просто-напросто не приживет и четверть боя. Суть использования этого героя сводится именно в защите на Гранд-арене или же МВГ, и обязательно на второй позиции. Ведь чем больше танк перед ней будет выигрывать времени, тем сложнее будет ее убить за счет четвертого умения. Лютер – эффектный танк с необычным первым умением, которое провоцирует пачку направить внимание на него. В данный момент найти ему применение действительно непросто, и в то же время он легко контрится безликим, который обратно отбрасывает его в свою же пачку, что усложняет возможность выставлять защиту вместе с ним. Тир A – средний тир или же эталон баланса. Руфус – это пьяница с огромным количеством здоровья, с отличными способностями против магов и с первым артом на броню. Казалось бы, чего не хватает этому танку для полного счастья? Правильно, брони. Ее нет от слова совсем, а выдается она с первого арта и в тот момент, когда Руфус уже держится на последнем издыхании. Это особенно проявляется, когда он сражается против критофизиков. Если ему выдадут облик на броню, на следующий день этот танк станет гораздо популярнее, но этого не случится, так как у каждого героя может быть максимум 3 облика, не считая стандартного. Больше 3 пока что ни у кого нет и вряд ли в ближайшее время будет, в том числе и у Руфуса. Маркус, целитель ордена, имеет 3 способности, связанных с лечением, броню и временное воскрешение с неуязвимостью. Оправдывают ли эти преимущества нехватку здоровья за счет основной характеристики интеллект и наличия первого арта с эффектом именно на защиту от магии? Я думаю, что далеко не всегда, и не только я так думаю. В данный момент Маркус используется как танк второй линии, и он действительно в балансе, но он должен быть лучше, если ему хотя бы заменить основную характеристику на силу. Корнелиус Вид – маг, который выступает в роли антимага. Дед при своей ярко выраженной направленности в использовании требователен к пачке.
В нынешних реалиях к нему обязательно должен добираться герой с артефактом на пробив брони, чтобы монолит наносил полный физический урон через всю имеющуюся у вражеского мага броню. Иногда в защите можно встретить причудливые пачки вместе с ним, с Себастьяном и Джетом. При доле везения монолит критует и отправляет на тот свет любого мага, выглядит потешно. И все же Корнелиуса от тира С отделяет тот нюанс, что четвертая способность срабатывает на случайную цель, а не на определенную, как в первой или же второй способности. Цин Мао славится высокой эффективностью в борьбе против танков, первым артефактом на пробив брони и способностями с отталкиванием и ослеплением. Все это позволяет ей находиться в атакующих критофизических пачках и успешно продавливать соперника. Также имеет смысл применять ее в совокупности с другими героями, которые имеют отталкивающие способности, и с каким-нибудь массовым контролем, чтобы загонять соперника в угол поля боя и держать его там в оглушении до последнего. Малышка Фокс также иногда пользуется спросом за счет отбрасывания, ослепления, контроля на 5 секунд и первого артефакта с эффектом пробива брони. Эти вводные данные делают привлекательным ее использование в связке с бойцами и стрелками, которым не хватает своего родного пробива. Имеет достаточно здоровья, но не так много урона, в том числе и со способностей, что сковывает ставить ее в пачку единственным дэмэдж-дилером. И воистину мастер отталкивания – это Данте. Своими копьями он весьма быстро ломает строй вражеской пачки. Сейчас в нашей игре только 3 персонажа, имеющие первый артефакт на уворот: Аврора, Хайди и сам Данте. Сразу после введения какого-нибудь нового героя с первым артом на уворот, полезность Данте тут же поднимется, ведь его третья способность также является ключевой и завязана на увороте. Да, немало героев имеют встроенный уворот, а также уворот с обликов, артов и так далее, но ничто не может сравниться с полноценной раздачей эффекта уворота именно с первого артефакта. Также стоит отметить, что урон с двух способностей Данте наносится практически со 100% показателем от его физической атаки, что делает привлекательным создание синергии вместе с ним на базе физика с артом на пробив. Например, те же Цин Мао и Фокс, и Джета с Себастьяном, чтобы Данте начал собственноручно наносить урон. Арахна является добротным героем защиты за счет сдерживания соперника с помощью двух способностей с контролем и с помощью своей живучести в виде немалого количества здоровья, брони, первого артефакта на броню, 80% вампиризма и неуязвимости во время телепортации. К тому же ее можно использовать в атаке совместно со стягивающими в кучу способностями от других персонажей, чтобы ее контроль действовал на всех сразу. Кай и Тея после ввода в игру Альванора стали эльфами, что сделало их более востребованными. Кай использовался ранее только вместе с Кархом за счет подбрасывания от вихря, которое также комбинилось с артефактом безликого на пробив защиты от магии и его доппельгангером. В идеальном раскладе два таких вихря подбрасывали всех героев 10 раз, и Карх, мгновенно заряжаясь с этого, подбрасывал их еще 3 и более раз. Теперь же он будет полезен и в пачке, состоящей из эльфов, так же как и Тея. Мне всегда нравились способности Теи, особенно третья способность, накладывающая эффект молчания, и четвертая способность, которая работает даже после ее смерти, ускоряя союзников на 50%, когда их здоровье падает ниже 30%. Ее первый артефакт на защиту от магии в совокупности с обетом молчания мешали магам воевать против той пачки, где есть Тея. Но ей всегда чего-то не хватало, чтобы конкурировать по эффективности с другими героями поддержки. Теперь же можно смело сказать, что она нашла для себя новое применение, где она полностью раскрывает свой целебный потенциал. Корвус и Морриган привнесли в нашу игру подразделение на особенности, сделав Киру, Безликого и Фобоса нежитью, связав этих 5 героев преимуществом в виде способностей именно для них. К тому же, алтарь Корвуса является одним из самых опаснейших умений в игре. В частности, от него страдают герои, которые наносят большое количество урона за маленький промежуток времени. А Морриган сильна своими скелетами, которые доставляют много хлопот, если против нее нет героев с массовыми способностями. К тому же, ее первый артефакт на пробив брони приходится как раз кстати Кире. И определенно точно можно сказать, что практически все пачки с нежитью будут завязаны именно на Кире, так как на данный момент она единственный представитель нежити, который вносит ключевое количество урона для победы. Можно ли назвать Корвуса и Морриган эффективными и сильными героями? Однозначно да. А можно ли назвать их универсальными героями, которые подойдут к любой пачке? Пожалуй, нет.
Ведь они полностью раскрывают свой потенциал именно в пачках с Кирой. Как раз больше вариативности использования им не хватило, чтобы попасть в тир S, тир сильных персонажей с большим потенциалом и обширным полем для применения. Сатори – самый опаснейший маг против Карха, Андвари, Йоргена и Ориона. Встречая кого-либо из вышеперечисленных персонажей против себя, у них практически не остается шанса победить, так как 9 дополнительных меток, накладывающиеся с 4-го умения при получении бонусной энергии на максимальной прокачке, нанесут в совокупности более 400 тысяч магического урона, а это совершенно неподъемные цифры, которые очень редко кто переживает. И это еще без учета дополнительной магической атаки Сатори с ворованного интеллекта от 3-й способности. Даже против остальных героев при накладывании меток с обычных атак до ульты копится примерно 4 и более, что также страшно для хрупких героев с малым количеством здоровья и защиты от магии. Также базовые атаки Сатори наносят магический урон, а не физический, как у остальных, что, конечно же, воспринимается как преимущество в большинстве сценариев. Для него самая главная задача дожить до применения своего первого умения, ведь оно применяется не мгновенно, и Сатори, к сожалению, не располагает большим запасом здоровья. Машина под названием Орион способна выписывать настолько космическое количество магического урона, что в этом с ним не сравнится ни один маг. Его ракеты колотят по голове так, что при отсутствии контрпиков он не оставит ни единого шанса для выживания сопернику. Все время находясь не под одним эффектом от первого артефакта на пробив защиты от магии, Орион полностью лишает этого параметра у любого героя в игре, что позволяет ему всегда наносить полный магический урон со своих способностей. От более высокой позиции в рейтинге его отделяет тот фактор, что он крайне уязвим против некоторых героев, например Сатори, Йоргена и Корнелиуса. Кошечка Лиен не остается в стороне и всегда готова вцепиться своей магией в соперников, предварительно усыпив их на достаточно длительный промежуток времени, что дают союзникам с точечными способностями дополнительное время для разыгрывания ситуации в свою сторону. Хорошо держит последний ряд, крайне полезно против героев с массовым уроном и отлично смотрится во многих магических пачках, а ее урон со способностей не вызывает вопросов. Пеппи выступает в роли мага поддержки с оригинальным контролем, приличным уроном, если иметь долю везения, и серьезным показателем пробива защиты от магии. А также она обладает первым артефактом, который раздает эффект на защиту от магии, что позволяет продуктивно использовать ее и против магов. Однако вся истинная сила Пеппи кроется именно в щите и в связке с тесаком. У обоих вторые умения активируются одновременно, и тесак, нанося самому себе урон с минимальным интервалом за счет гниения, вызывает урон от куража, который срабатывает при любом получении урона, в том числе и от самого себя. Сам по себе тесак – шикарный танк. Тот, кто вытащил его с бесплатного сундука – истинный счастливчик, а те, кто усердно охотился за ним, открывая сундуки за изумруды, также будут рады заполучить его. Его здоровье, броня и защита от магии внушают оптимизм, а вампиризм в совокупности с 4-м умением еще больше придают жирности и так нехилому мяснику. Крюк тесака – крайне сильное умение, так как оно капитально ломает строй пачки и позволяет вытянуть первый ряд героя, который по выживаемости априори будет слабее танка, что позволит вашей пачке быстро забрать его. Контроль с 3-й способности по ближайшим рядам идет как приятное дополнение. Джет и Себастьян – это революционная связка для всех физиков. Джет, существующий в игре уже давно, никогда не пользовался особой популярностью, так как, чтобы сделать его абсолютным, вам нужно было продать душу дьяволу, сделать тройное сальто, при этом дыша под водой, просмотреть все рекламы от Бокси и в кинотеатре, а также все это нужно было сделать именно в тот день, когда сервер будет выдавать вам билеты после просмотра через раз. То есть, коротко говоря, раньше он точно не стоил потраченного времени и ресурсов. Но с введением в игру Себастьяна ситуация в корне изменилась. Джет великолепно стал сочетаться с Боярским, так как у обоих имеются потрясающие умения на понижение брони и внушительные улучшения критов, что позволило им максимально быстро продавливать пачки соперников. Себастьян дал второе дыхание даже тем физикам, про которых ранее нельзя было даже подумать, что они на что-то способны.
Ильмир является лучшим физиком в атаке за счет отличных боевых характеристик, колоссального физического урона при использовании первого умения и создания суматохи на поле боя из-за большого количества клонов. Достоинствами его использования как в атаке, так и в защите выступает также обширная универсальность в выборе дополнительного физика или же любых других героев, которым для реализации своего потенциала требуется эффект пробива брони, например Данте, Корнелиусу и так далее. Его единственный существенный недостаток – это малое количество здоровья, однако этот трюкач-иллюзионист очень эффективный, очень, а супер-уникумы будут вытворять на нем невероятные результаты. Сорвиголова – однозначно самый злобный стрелок 4-й позиции. Ее атакующие параметры находятся на достойном уровне, а в совокупности с героем, имеющим первый артефакт на пробив брони, при подходящем раскладе она никому не оставляет шансов на выживание. И чем дольше Сорвиголова живет, тем больше урона она наносит с каждого крита благодаря 4-му умению, поэтому она крайне эффективна с Джетом и Себастьяном. Также и остальные ее способности действительно разрушительны, и этот фактор позволяет пользоваться ей даже не с особо сильной прокачкой. Дариан – выдающийся герой поддержки, который является неповторимым в выполнении задачи как можно дольше сохранять здоровье героям в задних рядах посредством распространения ауры вампиризма, работающей даже после его смерти. Только одна из 4 способностей вампира зависит от его магической атаки, и эта тонкость в механиках его умений позволяет не акцентировать внимание на его прокачке. И еще Дариан хорош тем, что он будет одинаково полезен как для физиков, так и для магов, даже несмотря на тот факт, что его первый артефакт раздает эффект на физическую атаку, ведь его главное преимущество в другом. Змеюка Ясмин является самой ловкой и искусной убийцей, которая моментом изрезает уязвимую жертву, и если все прошло успешно, она тут же приступает к другой. Очень мерзкий персонаж против героев с маленьким запасом здоровья и брони. Сразу после применения ее первого умения, часто бывает, что жертва не успевает ничего сделать, умирая буквально за несколько секунд, что делает Ясмин самым коварным и быстрым бойцом в игре. Однако против нее имеются явные контрпики, которые сковывают ее движение и мешают ее исполнению ядовитых намерений. Например, Гелиоса, Андвари, Корвуса и некоторых других Ясмин очень не любит. Галахад – это единственный танк в игре, который вносит заметный массовый физический урон со своих умений, чем и нужно пользоваться, выставляя его в атакующую пачку с физиками и Джета Себастьяном. В таком случае он сам становится, если можно так выразиться, полноценным физиком, способным давать отпор даже в самых тяжелых ситуациях. 45% вампиризм прибавляет ему стойкости, а первому артефакту на физическую атаку будут рады любые бойцы и стрелки, которые находятся вместе с ним в пачке. Однако использовать его с магами имеет мало смысла. Андвари – это эталон совмещения ролей танка, контроля и бойца. Хоть и обе его способности оглушают не на продолжительное время, они наносят серьезный физический урон, который можно разогнать с помощью Джета и Себастьяна. Имея более 500 тысяч здоровья, он может быть одним танком в пачке, однако надо помнить, что его броня очень мала, и этот фактор подразумевает возможность его полноценного использования именно на второй позиции. Также Андвари полностью защищает от крюка Тесака и подбрасываний Карха, но он уязвим к Сатори из-за бонусного накопления энергии с 4-й способности. Будьте внимательны. Зири – крепчайший танк с уникальными защитными умениями. Ее показатели здоровья, брони и защиты от магии внушают уважение. Зири по праву можно назвать самым лучшим танком против физиков за счет большого буста брони с первой способности, первого артефакта на броню и отражения физического урона со второй способности, которая ощутимо доставляет дискомфорт нападающим. С помощью временного закапывания способна выигрывать достаточно времени, восстанавливая свое здоровье и танкуя вновь под включенным вторым умением после выкапывания обратно. Главное, чтобы во втором ряду стоял персонаж, который будет иметь возможность пережить нападение на него, пока Зири восстанавливается. Ее главный недостаток – уязвима к большому количеству урона за короткий промежуток времени. Альванор привнес в игру новую особенность под названием Эльфы, в которую вошли Кай, Тея, он сам, Аврора и Темная Звезда.
Своими способностями Альванор умножает любое исцеление всем эльфам на 2 и постоянно защищает их руной, которая понижает входящий урон от базовых атак соперника. Такая способность что-то совершенно новое в нашей игре. То, чего раньше никогда не было. Даже не с эльфами, руны земли активируются спустя всего несколько секунд в начале боя, и этого времени хватает, чтобы сохранять пачку как можно дольше. Если говорить об эльфах в целом, то именно благодаря Альванору эти 5 героев стали одной из лучших пачек в защите, которую пробивать действительно очень непросто. И единственное, чего ему не хватает, так это урона со способностей, но с ним бы он точно был имбалансным. Тир СС – самые универсальные и мощнейшие персонажи, задающие мету игре. И открывает категорию Аврора. Сейчас она по праву считается самым ультимативным танком, для которого абсолютно не важно, против кого она сражается, против физиков или же против магов. Аврора в любом случае вытанковывает четко, стабильно, классно, молодежно, 0 претензий. В борьбе с магами ее выручает Ореол, а в борьбе с физиками – Уворот. Аврору можно выставлять в практически любую пачку, и вместе с ней вы будете испытывать высочайший комфорт как в атаке, так и в защите. Ее можно использовать вместе с Данте, благодаря первому артефакту на Уворот, с Пеппи против тех же пачек с Тесаком и Пеппи, чтобы устраивать фейерверки от куражей, с эльфами, так как она тоже является эльфом, и также со многими другими классическими пачками. Аврора очень хороша. Также хорош и Астарот. И если Аврору можно назвать воительницей против всего и вся, то Астарот выступает в виде своего личного ангела для любой пачки, который делает все возможное, чтобы его команда жила как можно дольше. Щит и перенос части физического урона, а также воскрешение – наиполезнейшие способности, заключенные в одном герое. Это как будто бы в уши мед заливают. Это потрясающе. Защитные характеристики Астарота позволяют ему жить достаточное количество времени. Жить для своей команды. Ларс и Криста уже длительное время удерживают место самых превосходных и многогранных магов в игре. Я думаю, не стоит анализировать урон, который они способны нанести вместе. Это безупречно. Это именно то слово, которое подходит. Это безупречно. Количество пачек на базе оленей невозможно пересчитать. Вариации вместе с ними настолько разнятся, и все они настолько результативны, что перед каждой атакой при виде Криста и Ларса вместе с другими магами приходится задумываться, а как бить именно эту пачку. Поэтому их часто можно замечать на арене или войне гильдии, а на Гранд-арене или МВГ вероятность того, что одна из 3 пачек будет именно с оленями, крайне высока. И Йорген феномен среди героев поддержки. И его умения разительно отличаются от умений большинства героев поддержки, ведь 3 из них направлены на манипуляции с энергией, а перенос урона – это нечто настолько необыкновенное, что вынуждает с этим считаться, выставляя на задний ряд крепкого героя. И Йорген серьезно замедляет процесс боя, сжигая энергию танку и накладывая эффект от первой способности на всю вражескую пачку, временно запрещая всем набирать энергию. За счет огромного запаса здоровья, более 600 тысяч на максимальной прокачке, в некоторых случаях его можно ставить на первый ряд, чтобы при получении урона он быстрее набирал энергию и применял пытку бессилием, тем самым останавливая набор энергии вражеской пачки раньше, чем все они используют свои первые умения. Список героев, которые становятся позади него, у вас на экране, попробуйте сами. Лично я иногда использую пачку вместе с ним, Орионом, Дарианом, Пеппи и Гелиосом, но помимо такой вариации еще много чего можно придумать. Карх без преувеличения может быть беспощадным против пачек, где нет Андвари. Его урон с подбрасываний настолько бешеный, что передать словами это просто невозможно. Это нужно почувствовать. Стоит заметить, что Карх уже довольно давно присутствует в игре, но для него за все это время выпустили только один облик. Возможно, чуть позднее ему выдадут облик темных глубин, но этот нюанс ярко отражает, что при 3 скинах, как сейчас, например, есть у Джу, Карх будет рвать и метать, поэтому разработчики искусственно тормозят выпуск новых обликов для него. Да, он уязвим к ослеплению, контролю, сатори и к другим определенным героям, но в некоторых случаях, когда ни одна ваша пачка не может справиться, Карх сможет, и сможет очень легко.
Кира, обладательница ювелирного орудия, мощнейший герой, уничтожающий все на своем пути. Ее ускорение в 290% и рикошетный секатор способствуют нанесению запредельного количества урона, которое еще может быть увеличено, например, с помощью Небулы, Джета Себастьяна или же Корвуса и Морриган, так как она обладает особенностью нежить. Все эти вариации позволят вам побеждать бесконечное множество встречающихся пачек. В одном из моих видео, которое сейчас появится в подсказках, где я пытался добраться с 1000-го места арены на первое без поражений, я чаще всего использовал именно пачки с Кирой, и получалось весьма успешно. Из ее недостатков можно отметить уязвимость клиент и малое количество здоровья, однако это ничто по сравнению с тем импактом, который она вносит своим присутствием в пачке. Небула – настоящий универсальный солдат. Как Астарот в мире танков, так и Небула в мире героев поддержки максимально многофункциональна. Сжигание энергии, лечение, снятие негативных эффектов, а также единственное умение в игре, которое преобразует базовые атаки в бафы на увеличение физического или же магического урона героя, стоящего спереди или позади нее. Все это делает Небулу драгоценной для подавляющего большинства физиков и магов. Также очень важно ее расположение среди всех героев, оно практически идеально заточено под раздачу данного бафа. Чаще всего именно этих персонажей игроки усиливают с помощью шаров Небулы, их количество внушительное. С ней многие герои раскрываются с совершенно новой, лучшей стороны. Селеста – одна из самых популярных целительниц среди всех пачек с магами. Ее базовые магические атаки, половинчатый артефакт, лечение и блокировка лечения всегда будут уместны, ведь мало кто из героев настолько часто применяет свое первое умение. Стоящий объем исцеления и его блокировка – очень достойные функции, которые позволяют пачке жить дольше или же более результативно бороться против пачек с лекарями, а базовые магические атаки помогут быстрее пробивать танка. Безликий, великолепный герой, имеющий замечательный массовый контроль с отбрасыванием и копированием способностей с практически любого героя. Но копирование не просто первого умения, а умения 240 уровня, то есть урон, лечение, ускорение или любые другие воздействия будут математически улучшены на 120 уровней вперед, даже несмотря на то, что настолько высокого уровня еще нет в игре. Бросок силы – одна из самых универсальных способностей контроля в игре. Например, она создает синергию между Безликим и Кархом, при этом не стоит забывать о том, что энергию с урона от подбрасывания получает сам Карх. Также оно будет полезным в пачке с Тесаком и Пеппи, чтобы урон с щита наносился по 2 или даже 3 героям сразу. И еще бросок силы в принципе будет силен в пачке с любым физиком, который способен забрать одной тычкой, например с крита, слабо защищенного героя на второй позиции. К тому же, первый артефакт Безликого раздает эффект на пробив защиты от магии, что делает его привлекательным для использования вместе с другими магами, которым не хватает этого параметра. Также он обладает особенностью нежить, поэтому Кира, Корвус, Морриган и Фобос ожидают его у себя в пачке. Марта, кто бы сомневался, один из лучших героев поддержки в игре. Массовое исцеление от чаепития, ускорение всей пачки на 240% и лечение от собственных базовых атак – это набор идеального саппорта, который подойдет в любую пачку. Это тот самый герой, который стер с лица земли Джу, когда появился, став самым непробиваемым персонажем последней позиции. Марта приветствуется в подавляющем большинстве пачек, если последняя позиция не занята для какого-нибудь контрпика, например для Гелиуса, великолепного ребенка, дитя солнца. Любой критовик, встретившись с Гелиусом лицом к лицу, без сомнения будет страдать. В мобильных хрониках хаоса всего 7 критовиков, но если учитывать, что Джет превращает любого героя в критующего, то физиков, очарованных возможностью стать критовиком, гораздо больше. Область применения Гелиуса не ограничивается борьбой против критовиков. Например, он используется в классической пачке вместе с Орионом и Дарианом. Дариан распространяет ауру на Ориона и Гелиуса, что позволяет им жить гораздо дольше, а первый артефакт Ориона с эффектом на пробив защиты от магии позволяет наносить полный магический урон способностям Гелиуса. У него нет собственного пробива защиты от магии, но зато он славится своим количеством здоровья, встроенной магической атакой с 2 обликов и защитой от магии.
Также Гелиос — это классика жанра в пачке вместе с оленями. При совпадении по времени стягивания от бури Ларса и применении Гелиосом его первой способности в момент, когда вся пачка соперника стянулась в одно место, сферы нанесут жесточайший урон по всем сразу. И это далеко не все сценарии использования Гелиоса, их гораздо больше. К тому же, его часто используют в защите, и он показывает себя весьма успешно. И остался последний герой в данном обзоре – Темная Звезда. Она, вне всяких сомнений, стала новой звездой среди всех стрелков 4-й позиции. Все ее умения действительно поражают. Первая способность запрещает врагам применять умения с усилением, их список у вас на экране, а второй скилл отталкивает ближайшего противника, заставляя его сражаться на своей стороне. Этот контроль отталкивает так далеко, что ломает весь строй пачки. Как он работает и все ее новые возможности можно увидеть в высветившемся видео в подсказках. Третье умение Темной Звезды раскрывает возможности ее использования вместе с Джето Себастьяном или Небулой, а четвертое умение завязано в применении с эльфами. Физическая атака и пробив брони также не отстают от стандартов, таким образом на выходе мы получаем полностью универсального стрелка эльфа с восхитительными способностями и весомыми атакующими параметрами. А что вы думаете по поводу данного рейтинга? Напишите в комментариях, все комменты я читаю и отвечаю на них. И напоминаю вам, что лучшей благодарностью от вас будет подписка и лайк этому видео. Всем спасибо за просмотр.